Всем привет, на ремонте Opel Zafira. И вопрос к диванным аналитикам. Может ли на самом деле грохотать так сильно помпа воды? Я вставляю, короче, такой маленький ломик, да. Делаю вот так вот. И смотрите, как она летает. Она ходит шикарно. Раз. А сейчас заведу машину. Подключил аккумулятор. Заводим динозавра. А так лупашит, как будто я не знаю что.